7 персонажей, ну или 9. На самом деле 9 персонажей, если вы удалите всех своих персонажей. Я пробовала только на один. Так что вот так вот. Значит, у меня не сработало. Так. Вот. Теперь у меня почему-то появилась... Не появилась тот персонаж. Папа у нас не появилась. Ну, теперь мне придется обратно. Ну, вот у нас папочка появилась опять. Что и наш персонаж у меня не сработал, потому что Аарон появился вместо этой нашей девочки Лейлы. Так что будем делать папу сейчас. Вот наш папа. И семья еще не готова, потому что им нужно сделать прически. Дочки и папы. Попробую сделать маме тоже прическу, но это надо потом. В особняке надо это делать, чтобы в особняке можем сделать прекрасную прическу. Я вам покажу. Только папа нам здесь не пригодится, пригодится только дочка. Вот. И выходим. Идем в Стардаст. Наш город Стардаст. И заходим вот здесь, где у нас проходят концерты. Я назову. Отбираем нужную прическу. Дальше идем в особняк. Ну или в другой какой-то дом. Я иду в особняк, потому что это мой самый любимый дом, легендарный. Так, достаем нашу маму, чтобы сделать ей прическу. Дальше заходим вот здесь, где у нас мебель. Так, заходим потом вот сюда и достаем вот эту штучку. Потом берем вот эту красную розовенькую прическу. Дальше мы перекрашиваем. У нас получается у мамы вот такие вот красивые волосы. Сзади остается маленький пучок. И вот такие вот распушки. Дальше волосы у дочки. У дочки волосы длинные. Вот такой длина моих прическ, моих волос, ну или вот такая, не знаю. Но они у меня всегда какие-то кудрявые, вот такие вот мохнатые. Их придется каждый день поправлять волосы.
она живет не молодая, уже у нее уже 4 детей. Так. Дальше, когда у нас дочка вырастет, я вам покажу туториал на ее волосы. Скоро она у нас вырастет. Орелочка. И Ариэль. Ариэль тоже вырастет. Наш сыночек. Такой вот туториал был на 6 персонажей. Раньше у меня был туториал на 4 бесплатных персонажей. Вот такая вот у нас семейка. И всем пока-пока.